Дорогие, я пользуюсь клеточным питанием. Я очень долго начала пить клеточное питание. Вот уже сколько месяцев начала С января. с января месяца. Вот болела вот у меня это ноги болели, Сахар у вас. сахарный диабет у меня и это саркома кашки, это болезнь еще была. Это Ангит был кашель сильный. и ангина было, кашля. Особенно кашля не проходила. Сколько я лекарств пила, никакого толка не было. И вот я, эта Байерма мне предложила антивирусные, Антитих? антивирусные, Антитих? антитих. И вот мне стало легче. Я выпила сколько? 2 бутылки выпила. И кашель у меня прошло вообще хорошо. Теперь я не кашляю. Еще Вообще, принимали это антивирус. Т-98. И Т-98 тоже пила. Все это хорошее клеточное питание. Сейчас я взяла Сес-Барс. Вот это. Сейчас я вот это пью. Сейчас я пью. Теквитин протектор. Ведь Теквитин протектор. Пью сейчас. Теквитин протектор сейчас пью. Вот. Кашель Тоже перестал. кашель перестала. Намного лучше становилось мне. И вот сейчас еще я взяла вот Сес-Барс. Тоже. Это очень хорошее тоже питание. Буду пить. Для пожилых, для студентов, для спортсменов. Дает мне это иммунитет повышает, дает силы энергии, дает тоже. Хочу сейчас попробовать вот это только взяла, купила. И вот еще вот утром и вечером покупать. День и ночь. День и ночь тоже взяла, чтобы тоже она мне дала пользы организму, энергии, силы дала. За 10 дней я буду употреблять. За 10 дней буду это применять, чтобы организм мне все хорошо обновилось, была сила, энергия, чтобы я чувствовала хорошо, здоровой, чтобы я благодарна Господь. Я очень благодарю Господь эти препараты, что подошли мне. Спасибо. И одна нога, какой левый или правая нога у вас как? Пальцы у вас это? Левый, Левый? так-то у меня болезнь, это саркома каспы на левой, на правой ноге болячки. И на руках, конечно, я применяю тоже это для этой болезни.